Освіта вища закінчив Луганський національний аграрний університет. За фахом менеджер-економіст у довоєнні часи очолював Марківську та Міловську райдержадміністрації. Народний депутат України 8-го скликання, з квітня 2016 -го року голова Луганської облдержадміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації. Для будь-якого нормального чоловіка, коли у тебе вдома не зовсім все в порядке, коли на території, там, де На твоей родине, там где родились твои деды, прадеды, родители, где ты сам родился, где твои дети родили, родились. Мало того, что конфликт, как бы, который связан с, скажем, с агрессором, с той ситуацией, которая происходит у нас в Востоке, но когда еще вот момент наверное, раздражения на подконтрольной территории настолько стал накаляться, и я где-то понимал, что этому концу, наверное, не будет, если все-таки не находить какую-то другую форму. И вот, естественно, было мной принято решение перед самим собой вернуться домой именно с этой позиции. Я понимал, зачем я, из чего я начну. То есть мне важно было, когда главы администрации на протяжении э, там, двух с половиной лет не общались с районными советами, где мэры, это все вот конфликт настолько был раскручен между собой. То есть тут не то, что градус повышен, такое напряжение, здесь эта пружина была настолько сжатая. Вот я с этого начал, и я скажу, что у меня получилось. Ну, где-то процентов уже на сегодняшний день, я думаю, можно смело сказать, процентов на 90. Мир не от того, что у кого садик лучше, и там крыша краше. Да, а именно там, насколько счастливы дети именно под той крышей. Что касается самой инфраструктуры, да, у нас проблема у нас по станице Луганской разбито 300 домов, которые ну, до фундамента разрушены полностью. А, там около 3000 домов только по одной станции Луганской, где они частично разрушены. В целом у нас по всей линии разграничения, в серой зоне, у нас где-то в пределах 7, там, 7300, там, семь триста, если не ошибаюсь, как бы частично либо полностью разрушены. Сегодня, на, на, сегодняшний день, у нас сегодня за это время сделано в пределах там 1700 уже, где мы могли как бы, вернуть к жизни эти здания. Но здания вернуть к жизни и людей к жизни ⁇ это немножко разные вещи. По здравоохранению. Сегодня почему сложно? Потому что все осталось на территории времени нам на неконтролируемой, понятно. А сама политика была здравоохранения так настроена, что все было там. И сегодня первый уровень это фапы, это амбулатории, это второе звено, а третье вообще оно отсутствует мы сделали уже, мы в порядок привели в областную больницу. Мы, по создали ее с нуля на, в Лисичанске, да, скажем так. И сегодня есть уже детская реанимация, где сегодня уже не уезжать никуда, не надо мне везти мам, которые и дороги разбиты, и забрать ее где-то с населенного пункта, риск довести там до Харькова. Сегодня это уже происходит, слава богу, дома. Сегодня у нас есть ремомобили, которыми можно уже гордиться, которые уже спасают наши жизни. И маленьким деткам у нас один для детей, один для взрослых. Вопросов много. Но э, сегодня мы понимаем, что областная больница должна быть. Э, мы ее видим уже новоевропейским, то есть именно с таким подходом. То есть э, как в постройке стен, так и в самой работе именно в здравоохранении. Мы приняли решение всем уганчанам делать э, там, операции, скажем, э, такого первого звена, коронографию на территории дома и за областные деньги, все, кого нужно. И сегодня уже прооперировано, если не ошибаюсь, по-моему, около 9 человек. Пять из них получили уже, поставили стенды, и они счастливы, и они стали жить. Это уже здорово. Сегодня, чтобы вернуть кадры, понятно, кроме жилья, это первое, куда вернуться. Да? То есть нужна та трагедия, которая произошла у нас на территории, у каждого было уже как бы, свое гнездо, где было комфортно с работой, и, и она все уже поломала. Естественно, большое количество людей, которые именно специалистов, и сегодня они востребованы по всему миру, много, конечно, разъехалось. Мы вернули, кроме аграрного университета за вот этот год, за 16-й мы вернули медуниверситет, в котором сегодня учатся уже студенты непосредственно дома. Если не ошибаюсь, даже 18 студентов учатся с территории временно не Это тоже очень важно. Мы разрабатываем совместно сделать первый шаг с университетом, чтобы это было новый этап, именно с клиникой, как когда заканчивают интернатуру проходить, и правильно так распределить уже, что мы делаем в госпитальной чтобы у нас все-таки наши специалисты остались дома, те студенты, которые будут работать. Ну, врач, это надо 10 лет, как минимум, с первого курса, чтобы он стал врачом. То есть у нас нет такого времени ждать. Естественно, мы ведем переговоры со всей территорией, ну и многие наши коллеги, которые, наши земляки, вернее, которые разъехались, готовы сегодня вернуться и работать, если мы сможем создать им условия. Это первое, естественно, рабочее место, потому что это важно, куда, где работать и оказывать услуги. Потом уже второе жилье, это тоже очень важно. И мы сейчас, у нас тоже в программе, думаю, до... Мы не будем загадывать, где-то с запасом даже беру, беру июля, августа, где-то в пределах 200 квартир я думаю, что уже именно как раз для, очень, для специалистов, людей, которых нужно вернуть назад на территорию, учитывая, что уже многие живут и снимают жилье, оно очень дорогое. В Северодонецке цена на квартиру такая же, как в Киеве. То как бы мы поэтапно все расписано к этому. После войны построить здание, отремонтировать школу или построить с нуля любую школу, здание, заводы, пароходы, это все реально. Вопрос времени, вопрос бизнеса, экономической эффективности, как подходить к этому. А вот как выстроить отношения и даже себя услышать, а как услышать и прочувствовать <как> тех людей, которых ну, реально обманули. Я могу это сказать с уверенностью, потому что проведя... Анализ, когда я четко понимал, когда вот позже после приезда, поезда, дружбы, скажем так, возврата, мы четко понимали, что процентов 80-75%, пускай людей, которые дальше Киева не выезжали по территории Украины как легко можно было сказать, что там у нас есть бандеры, с той стороны, со своей философией, а Донбасс у нас всех накормит, и никуда не денутся, не будут слушать нас. Когда за это время, после поезда дружбы, мы сделали очень большую работу совместно с моими коллегами, губернатором Львовской, Тарнопольской и Ровенской области. Почему? Потому что за этот период я не беру только там тонны, сотни тонн гуманитарки. Самое главное, что приехала душа, душа Западной Украины, І, мне, і ми вот тут грань стираємо. Так, от, як в цій ситуації, якщо ми сьогодні знаходимо вот ці нитки спочатку з маленького мостика, і сьогодні вже великий, коли представник обласного совету Львівської області приїжджає і ми піднімаємо прапор на день народження країни. Да? Це важливо. Він не в Львові, там, де йому, як політику, можливо, бути вдома, а він де на Сході. И вот эти моменты, когда мы стираем вот эти грани с западной Украины, когда нас слышат, когда меня слышат на русском, на украинском, как я не разговариваю, наши детки ездят туда уже тысячами, они общаются. Мы этот проект, который сегодня учителями, подмен 50 учителей туда, 100 учителей уже поменяли, и они работают же, это же не туризм, они поехали, подработали, они прочувствовали, как учитель с Востока преподает в, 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 в дозерцкой школе. А как раз с гор и до нас, и там в Станице Луганской, или там где-то преподают. А, а, однако видитки. И богато, сегодня уже, это же друзья. Так вот, если этот момент, этот, мы тогда, кто-то раньше думал, что вот эти 80%, пускай бы 20% у нас были не но по территории Украины хотя бы, мы должны были двигаться. То есть вот это, мы, это тот момент, который коммуникации были очень серьезно нарушены. Так вот, сегодня очень э, как-то звучит 25 лет прошло. Мы за один год, за 2016 год, реально с губернаторами стерли вот эти грязи. Ему сказать, что там в идеале они сегодня отшлифованы. Но, но очень большой процент работы, который за 25 лет не делались. Сегодня уже парадокс в другом стоит. То есть меня слышат за полторы тысячи километров. Я хочу, чтобы меня услышали совсем рядом за 20-30 километров на территории нашей Луганщины, которая сегодня как сердце разорвана на две части, и, тут, и если я рукав сшиваю Украины, то есть берем Меловое да, и там Львов и сшиваем, чтобы было комфортно, в Украине уже конфликтов не было, и у нас это получается. Если мы построили мостик, который было так сложно, наверное, сделать за время, а оказывается, это было не так уже и… Главное, что это возможно. Если человек хочет найти мир, он обязательно найдет. Это обязательно будет. Если человек хочет найти конфликт или войну, он тоже его найдет. Так вот моя задача и сегодня не как задача, это сердцем, наверное, действительно оставлю себе задачу. Не сегодня, я поставил еще год назад, чтобы задачу поставить мир и все-таки флаг, который он находится у меня вот в администрации, что обязательно он вернется на свое место в город Луганск на областную администрацию. Хотелось бы, чтобы услышали сегодня не только территория наша, Родина подконтрольная, но и также обратиться и к Краснодону, и к контрациту, к Луганску, что война любая заканчивается. И это обязательно будет у нас на территории. Все равно Луганщина будет вместе, едино и в составе Украины, тут нет никаких сомнений. Но как мы будем жить? Какое мы дерево посадим? Решать только нам. Никто не приедет ни с Европы, ни с России, ни с Америки, рассказывать, как нам жить, как любить, как чувствовать. Мы должны сами это сделать.